Всем огромный привет! У нас вот такая метель сегодня. Смотрите, что даже Волгу не видно с окна. Сильно метет. Зима вернулась. Так, еще хотела покупочки вам заснять. Так, пишите комментарии, у кого какие цены. Вот эта закупочка не в один раз у меня, несколько раз я ходила. Цены у нас в России очень подскочили. И немного какие-то товары пропадают с полок, разбирают. Так, сейчас скажу, какие цены. Закупилась, чем возможно было, потому что все необходимо. Не знаю, что дальше в магазинах будет. Может быть, будет товар такой, может быть, еще больше подорожает. Люди хватают очень много, потому что боятся, что цены еще больше вырастут. Но это тоже нужно очень много денег, чтобы закупиться. Вот я взяла все, что необходимое, что у меня закончилось. Так, прокладки у нас вообще в фикс-прайсе пропали. Брала вот эти вот в фикс-прайсе еще 120 рублей или 110, не помню. Аура в фикс-прайсе взяла за 55, еще успела. Диски на Турелке брала в 79 рублей в Магнит Косметик. Вот эти две пачечки. Недавно взяла Котекс уже 129 рублей. Вот это 120 уже было. Так, первый раз, конечно, у нас такое творится. Никогда не думала, что у нас будут эти вещи разбирать. Всегда все на полках было. Так, вот такие Ола подорожали. Я раньше брала 77 рублей, в этот раз 109 рублей. На 30 рублей подорожали. Белизна недорогая, 25 рублей. Отбеливатель. Даф еще брала 50 рублей. Сарма 25 рублей. Даф еще вот такой вот. Салфетки по 20 рублей в Ашане. Так, их у меня здесь несколько. Детские ребенка беру вот такие. Они у нас всегда в туалете лежат. Да и на улицу мы берем. Так, следующее по акции взяла в Магнит Косметик. 180 рублей. Вот такое вот средство для подмывания малыша. Беру всегда дочки. Так, девчонки, еще успела Фаберлик заказать. Мыло за 100 рублей. Спрей вот такой 120 рублей. Сейчас уже цены по 200 рублей. Вот это 140 рублей брала. Сейчас, конечно, уже цен таких нет. Салфеточки, красная цена вообще 22 рубля. Пригодятся вот такие мыла по 50 рублей. Сейчас тоже уже цен таких нет. Они по 100 рублей. Дуру было по акции 32 рубля в Магнит Косметик. 21 рубль дегтярная. Очень часто беру его. Нравится. Так, жидкое мыло было по акции. Я уже не помню цену, но недорогое, по-моему, 109 рублей или 120. Так, следующее. Клео Витабо. Вот такое еще взяла. Сказали, у нас в России пропадут такие шампуни Клео. Взяла сыну. Придет с армии. Очень он мне любит этот шампунь, поэтому взяла в запасик 260 рублей. Еще цена хорошая. Сейчас уже 400 рублей. Мужу взяла Нивея гель. Очень он любит. 190 рублей. Тоже таких цен уже нет. Уже по 380 тут заходила в Магнит Косметик. Туалетная бумага у нас 199 рублей, 12 рулонов, 3 слоя. Такой уже цены тоже нет. В фикс-прайсе стоят 279 рублей, 290. Так, дальше Ленор. Очень мне понравился вот этот. По акции был 109 рублей. Очень приятный аромат, надо запомнить. Кто ищет хороший Ленор, обязательно вот эти Le Magic, по-моему, называется, возьмите. Очень приятный. Я сейчас постирала, повесила на сушилку. По всей комнате пахнет как туалетной водой. И Элеганс вот такой вот. Это он я уже давно брала по 100 рублей.
тоже акция была. Так, следующее, что я взяла тоже. Товары такие. Думаю, вдруг пропадет моя любимая паста. 170 рублей. Раньше я брала по 100 рублей ее. Ну вот одну штучку взяла. С мужем взяли в фикс-прайсе вот такие вот по 99 тоже. Вперед он меня в Москву берет на работу. Вот такая тоже 99. Разные взяли: отбеливание, тройное действие. Еще такая же, только она немного поменьше. Так, следующее. Успела ухватить порошок Тайд тоже. Прошел слух, что у нас не будет Тайда, но не знаю. Может быть и будет. Но вот я 2,5 килограмма взяла за 239 рублей. Сейчас у нас Магнит Косметик. Цен таких нет. Уже 400 рублей по 399 стоят. Ну, мы порошок не сильно расходуем. Я по столовой ложке где-то добавляю. Успела я взять еще Сомат. Кстати, у меня еще где-то... Сейчас я посмотрю. А, Лер, придавила. Так, еще посмотрю. Я, по-моему, Финиш брала. Вот Сомат мы брали до всего вот этого, когда все произошло. Эти цены повышались. Сомат мы взяли 900 рублей. Сейчас я еще там поищу свои. Так, коту взяли вот такую вот тоже в запас. 2 штучки за онник. Это впитывающий наполнитель. Он был 146 рублей. Сейчас он у нас 155 мы отдали, да. И вот такой корм последний раз я успела заказать, потому что больше этого корма у нас не будет. Брит, очень жаль. Не знаю даже, чем буду как кормить кота. Надо что-то искать, потому что санкции, и у нас вообще не остается никаких кормов. Надо искать будет. Здесь у меня еще запасики остались с той квартиры тоже. Так, вот Финиш мы еще брали. Финиш тоже 800 рублей. Тут 75 таблеток. Так что теперь надолго хватит. Здесь у меня тоже вот порошок еще остался. Тоже тает. Надолго мне хватает. Пемолюкс, кстати, покупала тоже. 30 рублей, недорогой был. Это все у меня фаберликовская роскошь осталась, потому что сейчас цены на вот эти все средства по 400 рублей. Я брала вообще по 140. Поэтому будем ждать. Я думаю, снижение цен будет. Пишите, девчонки, мальчишки, какие у вас в городах цены. Как у вас там вообще с ценами, с продуктами. Песок у нас стоит 90 рублей. Это если берешь без карты. Так, 72 рубля. Соль 11 рублей. Ну, песка можно... Песок редко застать. Соль вот я тут застала, а песок нет. Ну, мы успели купить. У нас, по-моему, 10 килограмм есть. Мы еще по 56 рублей брали. Еще успела взять Фейри. Фейри было по 89 рублей. Вот такая большая бутылка. Сейчас уже таких цен нет. Это было буквально 2 недели назад. А сейчас уже 189 рублей Фейри стоит. Так, цены на продукты еще хотела показать. Вот такую соль покупала по 34 рубля. По акции где-то неделю назад я брала. 2 штучки взяла. Обожаю эту соль. Так, что еще? Вот такой вот чай Тесс у нас 199 рублей был. Мой любимый чай здесь принцесса Нури с бергамотом 159 рублей. Вот такой вот чаек 199 рублей тоже взяла. Так, сейчас муку покажу. Мука селяночка у нас была по 78 рублей. Здесь у меня пока мука стоит, потому что кухни еще нет, поэтому я здесь по суше я ее поставила сюда. Вот такую муку брала 109 рублей. Кондитерская. Сейчас она, конечно, уже 159 рублей стоит. Это самоподнимающаяся мука. Очень давно хотела ее купить. Пудов. Так, Макфу в Магните я взяла по 139 рублей. Потом вечером пошла в пятерочку. Там 100 рублей ровно. Короче, переплатила. И вот эта мука в 66 рублей была. Так что вот мукой закупилась. Не знаю как, чего.
Но мука мне всегда нужна. Я выпекаю пироги, пиццы, кексики, торты. Поэтому взяла в запас. Сразу вам все покажу. Соль по 11 рублей брала. Вчера мама приезжала, я ей одну отдала. Так, здесь юбилейное печенье мы еще с мужем по акции брали. 55 рублей. Мед вот такой 77 рублей. С малиной взяла. И по 100 рублей Несквик акция была. Все, вот такие вот покупки. Снег вроде немножко прекратился. Все, пишите ваши цены, как у вас там в городах с продуктами. Очень интересно почитать комментарии. Все ли у вас есть на прилавках магазина. Все, всем пока. Всем до скорой встречи.